говорить, да? Добрый день, дорогие якутяне! Сегодня у нас будет эфир, посвящен вопросам инфекционных заболеваний и, конечно же, вопросам новой коронавирусной инфекции COVID-19. Позвольте сперва представиться. Меня зовут Слепцова Снежана Спиридоновна. Я являюсь заведующей кафедрой инфекционных заболеваний, фтизиатрии и дерматовенерологии Медицинского института Северо-Восточного федерального университета и являюсь главным внештатным инфекционистом Министерства здравоохранения нашей республики. Сегодняшняя пандемия COVID, она является 18-й по счету для всего человечества. Мы ее проживаем уже третий год в пандемии, и, конечно, к сожалению, эта ситуация коснулась и нашей республики, и цифры заболеваемости, к сожалению, растут день ото дня. Практически круглосуточно в республике проводится большая комплексная работа по противостоянию этой угрозе. И сегодня все медицинские организации нашей республики делают все возможное, чтобы оказать помощь всем заболевшим пациентам. Сегодняшняя стратегия, принятая правительством республики, она направлена на минимизацию всех потерь и последствий, связанных с пандемией. И каждая мера, в общем-то, принятая нашим правительством, она делается с учетом текущей эпидемиологической ситуации. Так, буквально в кратчайшие сроки у нас был развернут колл-центр, куда были привлечены дополнительные силы. Это из числа преподавателей медицинского института, преподавателей нашего вуза, привлечены консультанты для оказания квалифицированной консультационной помощи пациентам, которые обращаются в колл-центр. Привлекаются волонтеры-медики, волонтеры-психологи, практически все обучающиеся медицинского института, начиная со студентов и заканчивая аспирантами, магистрантами, сейчас находятся на передовой и работают в наших медицинских организациях, помогая нашему здравоохранению. И, конечно, с завтрашнего дня, мы все знаем, у нас разворачивается еще центр амбулаторной помощи в центре «Триумф». И, конечно, привлекаются все ресурсы республики, идет масштабирование всех ресурсов для того, чтобы оказать помощь системе здравоохранения. И перед нами, конечно, такая серьезная задача пройти это сложнейшее испытание. И что от нас требуется, конечно, это объединение наших усилий в борьбе с пандемией, это дисциплина и самое главное, это отсутствие паники. Да? Я вообще хочу отметить, что инфекционные заболевания, они никогда не теряли своей актуальности, были во все времена. И вспомним даже ту пандемию знаменитой испанки, которая прошла 100 лет назад и за 2 года унесла 50 миллионов человеческих жизней. У нас до сегодня также сохраняется угроза инфекционных заболеваний, таких известных, как корь, туберкулез, высокопатогенный грипп. Не теряет актуальности вероятные возможные вспышки таких геморрагических лихорадок, как лихорадка Эбола, лихорадка Зика. И в связи с изменением климата расширяется ареал природно-очаговых болезней. Это угроза возникновения чумы, сибирской язвы, клещевых инфекций, таких как болезнь Лайма, клещевые энцефалиты. И, конечно, не стоит забывать о том, что у нас есть такие серьезные заболевания инфекционные, как вирусные гепатиты, ВИЧ-инфекция. Сегодня уже доказано, что есть целый ряд инфекционных агентов, которые даже могут вызывать онкологическую патологию. В первую очередь это, конечно, гепатиты, а также это вирусы из семейства герпес-вирусов, которые тоже могут способствовать этому. И известна, например, такая бактерия, Helicobacter pylori, вызывающая гастриты, язвы. Она впоследствии может вызывать, если не лечить заболевания, приводить к раку желудка или двенадцатиперстной кишки. То есть то бремя и
экономический ущерб от инфекционных заболеваний, оно, конечно, огромно, да, которое оказывается ими. Сейчас весь мир буквально накрыла беспрецедентная пандемия COVID-19. Да. Ну вот у нас уже идут какие-то вопросы, да. Сейчас мы попробуем сдвинуть. Угу. Какие признаки и у омикрона, так же как и у ОРВИ, насколько омикрон страшен? Ну, действительно, у нас штамм омикрон появился в ноябре прошлого года в ЮАР, потом он очень быстро стал распространяться по странам Европы, Великобритании, и мы видим, что да, действительно, в основном течение омикрона отличается достаточно таким легким течением, но угроза все равно существует в связи с тем, что это очень контагиозный вирус, он очень быстро распространяется и, соответственно, может вызвать очень большую перегрузку системы здравоохранения. И поэтому, конечно, от всех нас требуется бдительность, чтобы соблюдать все те меры, которые даже были и при прежних штаммах. Да? Заболевание характеризуется самой разнообразной симптоматикой, начиная от обычного недомогания без температуры и заканчивая развернутой клиникой острой респираторной вирусной инфекции. Это температура, насморк, боли в горле характерные. Тот симптом, который характеризовался потерей обоняния при предыдущих штаммах ковид, он встречается уже лишь в 1/4 случаев, не у всех пациентов, да, может присоединиться кашель, слабость, и в отличие от дельта-штамма, омикрон, конечно, в первую очередь поражает больше иммунную систему, чем легкие. Значит, какие инфекции, кроме коронавируса, у нас больше всего распространены? Да, значит, коронавирус – это острая респираторная вирусная инфекция, да, и вообще они были открыты в 1965 году, коронавирусы. Это был достаточно безобидный тогда вирус, который вызывал обычную респираторную инфекцию с поражением, значит, горла, носоглотки и пищеварительного тракта. Но в 2021 году были тревожные сигналы о том, что, в общем-то, появились совершенно другие коронавирусные инфекции. Это ТОРС, тяжелый респираторный синдром, и МЕРС, да? Но они были очень хорошо, быстро локализованы и не приобрели статус пандемии. Если говорить о нашей республике на сегодняшний день, конечно, кроме коронавируса, у нас одна из таких актуальнейших проблем – это проблема вирусных гепатитов, которые очень широко распространены у нас в республике. Это инфекционные заболевания. И заболеваемость превышает буквально в 3, 4, 5 раз общероссийские показатели. Это по разным нозологиям. У нас на учете состоит по регистру более 15 тысяч пациентов. В чем угроза этих заболеваний? В том, что они могут вызывать такие серьезные осложнения, если их не лечить, как цирроз печени и первичный рак печени. И соответственно, приводить к повышению смертности и инвалидизации населения. У нас в 2012 году был разработан такой проект, это введение электронного регистра по хроническим гепатитам. Он у нас и есть, работает по сей день. Это является, в общем-то, очень хорошим нашим инструментом рабочим, да, по которому мы, в общем-то, оказываем помощь нашим пациентам. И на основе вот этого регистра, на основе всех тех многолетних научных исследований была разработана организационная модель оказания помощи пациентам с вирусными гепатитами. В республике на сегодняшний день создан гепатологический центр, где уже в течение последних 3 лет активно ведется терапия хронического гепатита С. Здесь я хочу отметить, что буквально 10 лет назад мы, конечно, не могли мечтать о том, что гепатит С можно излечить буквально за 2 месяца с помощью одной таблетки и полностью избавить человека от этого недуга. Сегодня мы пришли к этому, да, и вместо такого длительного периода с тяжелой терапией, да, практически химиотерапией, наши пациенты излечиваются за 2 месяца. У нас есть программы по ОМС, общей
значит, по страхованию лечим, инвалиды получают бесплатное лечение по федеральной программе. И сейчас проводится большая работа Минздравом нашей республики для того, чтобы внедрить еще и региональную программу, для того, чтобы расширить доступ наших пациентов именно к противовирусной терапии. Потому что мы знаем, что именно излечение гепатита не даст развиться циррозу и раку печени у пациента. Мы видим, сколько у нас уходит, к сожалению, из жизни пациентов с циррозом, раком печени. Это и люди молодого возраста, да, поэтому, конечно, эта работа у нас проводится уже давно. Единственное, конечно, сейчас надо расширять объемы. Еще очень хорошая новость по гепатитам, то, что в прошлом году для лечения очень тяжелого такого гепатита дельта у нас внедрили, вернее, зарегистрировали новый препарат буливертид для лечения дельта-гепатита. Это инновационный препарат, он проходит полный цикл производства в Сколково, да. И, значит, с 2022 года мы должны, надеюсь, начать лечение вот именно в рамках ОМС по государственным программам. Кроме того, конечно, ведутся у нас очень много научных проектов, в том числе совместно с Российским фондом фундаментальных исследований по изучению гепатитов на нашей кафедре. И, значит, с 2006 года мы проводим еще многоцентровые клинические исследования. То есть у нас клинический центр был отобран, мы прошли такие достаточно серьезные проверки и провели где-то порядка 7 клинических исследований, когда применяли одни из самых первых по России, да, современные лекарственные препараты для лечения гепатитов. Так, еще у нас вопросы. Можно ли одновременно ставить вакцину от коронавируса или гриппа? Вообще, конечно, нежелательно ставить 2 вакцины одновременно, особенно если человек страдает какими-то хроническими заболеваниями. Но сегодня в условиях вот таких экстремальных, можно сказать, да, пандемии, иногда вот бывают такие случаи, когда после осмотра доктора разрешается ввести 2 вакцины одновременно, да. Благодарю за информацию. У вас есть аккаунт, как на вас выйти в соцсетях. Но у меня такого общественного аккаунта нету, поэтому на меня можно выйти через аккаунт Минздрава нашей республики, да, и если будут какие-то дополнительные вопросы личного характера, да, может, индивидуального, конечно, я думаю, что мне это все Минздрав передаст, и мы все это обсудим в таком моменте, да. Так, еще вопросы. Так, спасибо большое. Когда начинают вакцинировать подростков? Да, у нас действительно зарегистрирована вакцина для подростков. Она называется «Спутник М», абсолютно аналогичная с вакциной Гамковид-Вак, только доза, значит, вот этих частиц аденовирусных, да, носителей, она уменьшена в 5 раз. Скорее всего, это начнется буквально в ближайшие недели. В Подмосковье уже начата вакцинация наших подростков. Значит, вопрос. Пожалуйста, скажите, лучше привиться, чем переболеть? Потому что мы болеем в легкой форме, титры появятся. Конечно, таких вопросов у нас поступает очень много, но я скажу, что любая перенесенная инфекция ковид, да, она всегда оставляет после себя последствия, начиная с поражения практически всех систем и органов. Это не только астения, слабость, которая сохраняется очень долгое время, это может быть длительная температура, до 3-6 месяцев даже бывает. Это поражение сердца часто бывает, поражение, значит, желудочно-кишечного тракта, высыпания различные на коже, выпадение волос. И все это требует, конечно, очень такой долгой реабилитации. То есть получить иммунитет за счет болезни – это очень дорогая прививка в кавычках, да? Поэтому, конечно, самое лучшее – это получить вакцину, да? Потому что мы видим, что вакцинированные легче болеют, если заболевают, да, и у них нет развития пневмонии. Обязательно надо прививаться. Если переболеть в легкой форме, то титры тоже появятся. Да, титры появляются, конечно, после легкой формы тоже. Все-таки встреча с вирусом произошла, но мы должны помнить, что
там титры все-таки будут минимальные. Поэтому обязательно нужна ревакцинация. После легкой формы через 3 месяца обязательно нужно поддержать титры антител. Тогда мы подстимулируем наш гуморальный иммунитет, да? А раз появится гуморальный иммунитет, то вслед за ним подтянется клеточный. И тогда при встрече с вирусом, конечно, организм среагирует правильно и не даст вирусу проникнуть глубоко, скажем, в организм и не даст развиться тяжелым формам заболевания. Где я могу пройти дополнительное обследование здоровья для выяснения причин частого инфицирования ковид? В течение последних месяцев заболела 3 раза. Да? Это, конечно, такой, наверное, достаточно редкий случай, что за 4 месяца человек болеет практически ежемесячно. Я думаю, что здесь надо обязательно пройти комплексное обследование. При поликлиниках у нас есть углубленная диспансеризация, начать с этого. Конечно, пока вот такое неблагополучие, эта помощь приостановлена, но она возобновится, как только наладится вот эта эпидситуация, и обязательно посмотреть ваши иммунологические все показатели. Возможно, есть какой-то сбой в иммунной системе, который потребует коррекции совместно со специалистом, да, и я думаю, что это ваша проблема вполне решаема. Значит, болит горло, как отличить ангину от ковида? Сейчас, конечно, когда идет такой массовый подъем, у нас отличить можно только с помощью лабораторного теста. Поэтому, конечно, все это размещается, вся эта информация в соцсетях. Обязательно вызывайте врача или звоните в колл-центры, чтобы посоветоваться, да, и необходимо вот при наличии температуры, респираторного синдрома сдать анализ для того, чтобы отдифференцировать с ОРВИ, мы говорим, да. Кроме ковид, другие болезни как лечить, есть ли в больницах места? Сейчас ситуация такова, но вы видите, что сегодня вообще у нас цифра более 1700 человек в сутки, да, заболело, поэтому все медицинское сообщество, оно привлечено к оказанию помощи. И, к сожалению, плановая помощь, она закрыта. Тем не менее, если требуется какая-то экстренная помощь по другим патологиям, у нас есть медорганизации, которые работают в этом направлении и окажут помощь. Да? Как узнать штамм? В республике все ли штаммы выявляют? У нас пока в республике штаммы не выявляют, это должно начаться. Это метод такого геномного секвенирования. И все те исследования, которые проводились на определение штамма, они проводились у нас в других институтах, Новосибирске, Санкт-Петербурге. Сейчас, по предварительным данным, у нас примерно в 60-70% циркулирует штамм омикрон. Остальное пока все-таки занимает дельта. Дельта тоже есть. Но судя по тому, с какой скоростью развивается вот этот эпидемический процесс, понятно, что начинается полное преобладание, даже вытеснение омикроном дельты. При первых признаках ОРВИ что надо делать? Да? Конечно, в первую очередь надо самоизолироваться, сделать вызов врача в поликлинику или позвонить в колл-центр. Да? В колл-центре окажут консультативную помощь, какие мероприятия, что надо принимать, что можно, что нельзя. Это все зависит индивидуально от того, какое состояние, наличие температуры, кашля и так далее. Да? Так, у меня не сдвигается что-то. Еще мы это прошли. Еще. Вот опять тот же вопрос, в чем суть вакцины, если привитые болеют. Да, я уже объяснила, что вакцина в первую очередь защищает от развития тяжелых форм. У нас вообще эффективность вакцины
рассчитывается по двум показателям. Первое – это процент лиц, которые заболели в целом от привитых, и второе – это процент тяжелых больных среди привитых. Поэтому, конечно, вакцина доказала свою эффективность от развития тяжелых форм. В этом смысл, да, и когда вирус как бы попадает в организм иммунизированного, вакцинированного человека, соответственно, инфекционный процесс, он локализуется уже на начальных этапах, уже в носоглотке, да, или может бессимптомное носительство развиться, или заболевание протекает в легкой форме. Какова длительность постковидного синдрома? Насколько опасен постковидный синдром? Да, мы уже немножко упомянули сегодня про постковидный синдром. Это действительно уже практически отдельная нозология, которую сейчас изучают специалисты с поражением многих органов и систем. Но я вот приведу последние данные, очень интересные, были проведены нашими исследователями, да, европейскими исследователями. Они выявили, что длительность постковидного синдрома в среднем составляла 8 месяцев. И при этом у всех этих лиц обнаруживались специфические биомаркеры. Это в основном были из группы интерферонов первого и третьего типа. И это еще раз убедительно доказало, что значит, вот эти изменения, они как раз связаны с заболеванием ковид. И что самое интересное, да, вот развитие постковидного синдрома, оно в процентном соотношении совсем не зависело от тяжести заболевания. То есть заболевание у половины пациентов протекало достаточно легко, но тем не менее наблюдался постковидный синдром. Да? Поэтому уповать на то, что мы все-таки не будем прививаться, переболеем легко и все как бы пройдет, это совершенно неправильная тактика, потому что вот даже отдаленные последствия могут быть. И сейчас еще нет такой четкой версии, или это связано с персистенцией вируса, или это все-таки связано с аутоиммунной перестройкой организма. Значит, добрый день. Провожу небольшое исследование в течение 3 лет по ХГВ. Да, очень хорошо, интересно. HBs-антиген снизился. Да, спасибо, Владимир, за такое сообщение. Вы можете к нам обратиться обязательно. Да. У нас вообще, знаете, проводятся, конечно, мы по гепатитам проводим и обучающие школы ежегодно для наших врачей. Гепатошколы называются, да, такие 3-дневные обучающие курсы. И кроме этого, ежеквартально мы проводим школы пациентов. И мы вас приглашаем, чтобы вы приняли участие в нашей школе, расскажете как раз вот на нашем образовательном цикле, да, нашим пациентам о вашем личном опыте. Значит, есть такой вопрос. Подготовка к глобальным, значит, инфекциям, от чего зависит государство. Ну, здесь вопрос, конечно, очень интересный. На самом деле очень много факторов определяет готовность вот к таким ситуациям, да. Но я бы хотела выделить, наверное, основные 3 фактора. Первый, наверное, это система быстрого реагирования, потому что вообще на случай развития вот таких особо опасных инфекций в каждом государстве, ну вообще в мире есть особые свои алгоритмы, приказы, и здесь не привлекаются только силы здравоохранения, здесь и Министерство чрезвычайных ситуаций, Министерство обороны подключается, и все это регулируется, конечно, на государственном уровне. Ярким примером того вот такого быстрого реагирования является как раз вот 2014 год, когда возникла вспышка лихорадка Эбола, и она была очень быстро локализована, да, на африканском континенте, хотя, конечно, были случаи вывоза ее за пределы единичные, но, тем не менее, благодаря вот таким слаженным действиям это было локализовано. Но вы знаете, это, конечно, не воздушно-капельная инфекция, с ними совсем по-другому, да, не более летучие, более контагиозные, вот как в случае с ковид. Второй фактор – это система быстрого обнаружения, да, то есть раннего выявления причины. Это лабораторная база хорошая. Это обязательно нужно в случае таких вспышек. И здесь я приведу пример просто нашу республику, когда
начиналась пандемия коронавируса, 2020 год, апрель, у нас в республике была всего одна лаборатория, которая выявляла коронавирусную инфекцию методом ПЦР. Сегодня это 22 лаборатории. То есть на огромной территории, да, одномоментно мы можем выявлять все случаи заболеваний. Это помогает нам быстро среагировать, назначить эффективное лечение, не допустить развития тяжелых форм и принять правильные противоэпидемические, а при необходимости и карантинные мероприятия. Да? И, конечно, третья составляющая безопасности любого государства – это все-таки совершенная научная база, потому что без фундаментальной науки мы не сможем противостоять такого рода угрозам. Примером тому является как раз ситуация с вакцинами, да, что буквально за небольшой промежуток времени у нас в России были разработаны вакцины. Вообще во всем мире это более 200 самых разных вакцин. У нас это 3 основных вакцины, да, со своими подтипами. Это удалось благодаря только тому, что мы имели определенный задел. Да, это институт Пастера, Вектор и другие ведущие институты, которые все принимали участие в создании этих вакцин. Наша же медицинская наука в республике, она тоже имеет свой определенный задел. У нас подписан указ главы республики о развитии биомедицины, да, проводится большая работа, развиваются очень хорошо, в частности, по биотехнологиям, это медицинская генетика, клеточные технологии. И все наши лучшие практики по науке медицинской, они были отобраны в проекты научно-образовательного центра «Север. Территории устойчивого развития», и они будут выполняться в этом центре. И там как раз есть проекты по медицине, и в частности включены вопросы по изучению патогенеза, факторам риска как раз инфекционных заболеваний, таких распространенных у нас в регионе, как гепатиты и новая коронавирусная инфекция. И поэтому, конечно, эти все факторы, они очень влияют на готовность государства, да, к встрече с пандемией. Я еще здесь хочу подчеркнуть, что плюс нашей республики еще в том, что у нас на территории есть федеральный университет, где мы готовим сами в институте медиков, развивается медицинская наука, да, и, конечно, здесь не только, чисто медицинские направления, мы развиваем еще очень хорошо междисциплинарные связи. То есть наши проекты, они выполняются совместно с физиками нашими, химиками, математиками. Сейчас очень интересно стало делать различные математические модели прогнозирования течения заболеваний, распространения эпидемий, да, и это все уже сейчас у нас стало возможным при таком совместном подходе наших медиков, ученых совместно с другими специалистами. Значит, какой вакциной рекомендуете вакцинировать беременных? Да, беременных можно вакцинировать, но с 22-й недели беременности, когда уже сформирован плод, так скажем, да, это гамма-ковид-вак, спутник Ви. Одна вакцина только может быть рекомендована беременным. А вообще, конечно, желательно, если вы планируете беременность, то привиться до беременности, потому что это все-таки снизит риски заражения во время беременности, особенно в начальные сроки. Мы знаем, что при ковиде все равно назначается множество лекарственных препаратов, и каким-то образом можно эту лекарственную нагрузку снизить, если уже женщина, скажем, войдет в такой хороший период своей жизни, как беременность, защищенная с антителами от коронавирусной инфекции. Так. Когда закончится пандемия ковид? Да? Рано или поздно любая пандемия заканчивается, но мы должны знать, что инфекции, они всегда были, будут, они никуда не уйдут. Если даже закончится эта пандемия, есть все риски, что возникнет еще новая вспышка, которая может перерасти в пандемию. И эти риски увеличиваются все больше и больше. Во-первых, это связано с урбанизацией, это связано с очень такой активной миграцией населения, да, потому что сегодня с одного континента на другой перелететь уже не представляет никакой сложности. Естественно, это усиливает контакты между людьми, да,
Кроме этого, конечно, это повышение антибиотикорезистентности, появление новых вирусов, да, это изменение климата, это расширение вот таких природных очагов различных инфекций. И все это способствует, конечно, тому, что мы никуда от этих биоугроз, к сожалению, не уйдем в ближайшем будущем. Значит, добрый вечер. Не успела расслышать, когда начнут принимать в Триумфе. Прием в Триумфе должен начаться с завтрашнего дня. Это амбулаторный прием, да. Спасибо, куда подойти, к кому адрес. Ну, пока у нас такая неблагополучная ситуация, значит, у нас школы пациентов проводятся только в онлайн-режиме, в режиме ВКС, поэтому пишите на аккаунт Минздрава Республики, мы обязательно сообщим, когда это будет, и перешлем вам ссылку на наше мероприятие. Угу. Еще вопросы какие у нас есть? Все, да? Угу. Так, еще здесь, по-моему, у нас есть вопрос. Какой штамм самый тяжелый, да? Ну, вы знаете, я думаю, не то что думаю, знаю, что самый тяжелый штамм был штамм 4-й волны, это дельта-штамм. Мы видели, что во время вспышки этого штамма действительно заболело очень много людей именно тяжелой формой коронавирусной инфекции, и, к сожалению, было больше летальных исходов, нежели в другие периоды, когда был штамм альфа, первичный уханьский, да, вот. И есть даже исследования, которые сравнивали вот штамм дельта с уханьским, где говорится, что при, значит, дельта-штамме процент госпитализации увеличивается более чем 100%, попадание в реанимацию на 230% и летальных исходов на 130%. Да, поэтому вот дельта-штамм пока на сегодняшний день считается самым тяжелым штаммом. Так, у нас еще пока вопросов, по-моему, нету, да, особо у нас. Угу. Я бы, знаете, что бы еще здесь хотела добавить, конечно, наше здоровье зависит прежде всего от нас самих, от нашего поведения, дисциплины, да. Но я бы еще хотела подумать о том, кто стоит на страже нашего здоровья. Это о наших медиках, врачах, руководителей медицинских организаций, медицинских сестрах. Это такие же люди, как мы, у них тоже есть свои семьи. Они работают буквально, ну, можно сказать, в таком напряженном, почти круглосуточном режиме, да. Поэтому наша помощь, поддержка им — это, конечно, прежде всего наша дисциплина. Так, ведется ли статистика изучения повторно заболевших ковид? Да, это ведется, есть федеральный регистр, но сейчас, конечно, все это собирается, и пока мы определенных цифр каких-то не можем сказать. Это новый штамм омикрон, он, конечно, совершенно другой. Там, значит, спайковый белок, который находится, содержит вот этот вирус, он претерпел более 50 различных мутаций. Соответственно, риски заболеть увеличиваются. Но исследования, которые были проведены в НИИ Гамалеи, также в Итальянском институте, по-моему, Спалансони, они как раз свидетельствуют о том, что если человек привит двукратно спутником ВИ и потом получил ревакцинацию спутником Лайт, он заболеет в легкой форме, да, или бессимптомно. Вот у нас сейчас, к сожалению, ну, есть такие случаи, когда наши врачи, которые находятся в очаге, скажем, коронавирусной инфекции, заболели, но у них, поскольку они все у нас привиты, только положительный анализ ПЦР, да, кто заболел, у всех остальных, ну, то есть нет никакой симптоматики. То есть это еще раз подтверждает о том, что вакцинация с последующими поддерживающими ревакцинациями, она имеет эффект в защите от коронавирусной инфекции. Угу. Ну, вроде пока вопросов у нас нету, да, ну вот здесь где-то я увидела вопрос, что изменилось лечение.
Я отвечу кратко тоже, да. У нас сейчас врачи работают уже с 14-й версией временных методических рекомендаций. То есть мы сейчас расширили перечень противовирусных препаратов. Помимо обычных противовирусных препаратов подключены к терапии моноклональные антитела в лечении ковид. Они позволяют сразу блокировать вирусную инфекцию и предупредить такое воспаление, да, тяжелое течение. Помимо этого, расширен перечень ингибиторов или блокаторов цитокинового шторма. Помните, в самом начале это был один препарат Actemra, Tocilizumab. Сейчас мы имеем большой список, причем они все назначаются строго по показаниям. Да? Каждый, не только по названию препарата, но и по дозе, все подбирается очень индивидуально. Да? Вот. И, конечно, вот буквально недавно, 25 января, это вчера, да, у нас обновлен перечень инструкций для оказания амбулаторной помощи больным с легкой формой ковид. Значит, вопрос поступил еще от Ирины, почему все-таки в наш век высоких технологий возникают пандемии. Я вот немножко упомянула об этом. К сожалению, независимо от того, какой век, да, инфекции они всегда будут. И еще раз перечислю, почему, да, это, во-первых, конечно, урбанизация, то есть очень большое количество населения, это бурные перемещения между континентами, это биоугрозы, это появление антибиотикорезистентных штаммов, новых бактерий, вирусов, и, биологические угрозы тоже существуют, да? То есть вот все это обуславливает риски возникновения пандемий. И у нас еще вот в 2017 году была учреждена вот коалиция по разработкам в области подготовки к эпидугрозам. Это еще в 2017 году. Она привлекла достаточно большое финансирование, это международная коалиция, и как раз инициировала создание необходимой вот такой исследовательской технологической базы для разработки новых вакцин не в течение нескольких лет, а за считанные недели. Но, может, действительно, вот благодаря этому были созданы огромное количество вакцин самого различного механизма действия. Вот здесь поступил вопрос, да, Юрий спрашивает, а правда говорят, что в вакцине есть живой вирус или миф? Нет, это нельзя сказать миф, это факт очевидный, что нет живого вируса. У нас 3 вида вакцин. Если говорить о спутник Ви, это инактивированные аденовирусы, которые просто являются переносчиками частиц коронавируса, да, белков коронавируса. Они не относятся к живым вирусам, инактивированные. Вакцина Эпивак, она содержит просто белки и пептиды, пептидная вакцина, и вакцина Ковивак, она содержит инактивированный вирус, да, то есть не живой вирус. Ни одна из существующих зарегистрированных вакцин не содержит живого вируса, конечно. И также те вакцины, которые существуют у нас в мире, что МРНКовые, да, китайские вакцины, европейские, они тоже не содержат живой вирус. Это, конечно, миф. Так. Вопросов, по-моему, больше нет у нас в эфире. Мы сидим 40 минут. Здесь, вы знаете, я еще по пандемиям что бы хотела добавить. Вот вы спросили, да, действительно, пандемии будут, и здесь очень, наверное, своевременное необходимое решение было принято, да, о том, что у нас в республике будет строиться новая инфекционная больница. Это действительно крайне необходимо. Это будет Центр инфекционных заболеваний с организационно-методическим отделом, с научными отделами, и также
с такой сетью на всех территориях нашей огромной республики, да, с кабинетами инфекционных заболеваний и с инфекционными отделениями. И вот вкупе с развитием медицинской науки, вот, конечно, строительство инфекционной больницы позволит нашему здравоохранению выйти на совершенно новый уровень трансляционной медицины, да, на базе вот инфекционной больницы. Можно завершать эфир, наверное, да. Ну, спасибо большое за ваши вопросы, да. Если какие-то возникнут еще дополнительно, ну, может быть, индивидуальные вопросы, которые вы не успели задать в эфире, мы уже говорили, можно написать это в аккаунт нашего Министерства здравоохранения. Мне обязательно это передадут, и мы каждому в индивидуальном порядке ответим на ваш запрос. Я хочу пожелать нам всем здоровья, стойкости, терпения, да, действительно надо нам объединить наши усилия, оказать поддержку, понимание нашим всем медикам, чтобы быстрее завершить вот этот период тяжелый для всех нас, да. Пандемия закончится, завершится, но нам надо выйти достойно и с минимальными потерями. Спасибо большое.